ДПС на посту от рассвета до заката. ДПС — это воля, ум, закон и честь. ДПС служат здесь надежные ребята. Так, дорогие друзья, сегодня я хочу вам рассказать именно, что произошло со мной 14 марта, а именно о подставе Ашота Тиграновича, а также об угрозах в мой адрес. А сейчас, дорогие друзья, вы услышите именно тот самый первый звонок от Ашота Тиграновича. Тигранович. Алло. Алло. Да. Гаспар, ты где? Я в гостинице. Я не... Алло. Ты окончил? Алло, Ашот Тигранович. Да. Да, не слышно вас, Ашот Тигранович. Слышно сейчас? Да, сейчас слышно. Ты где сейчас? В гостинице. А ты можешь сюда подъехать? Куда? Вот, бери. Улица Крупская, 8/1. А что там случилось? Ну, ребята хотят с тобой пообщаться. Это про кого я думаю? Я не знаю. Вернее, нет. Ну, в смысле, Панченко или кто? Нет, какие? Какие ребята? Наши армяне. А. Ну, не чужие люди. Я понял. А насчет чего пообщаться, Ашот Тигранович? Хотят с тобой поговорить. Угу, я понял. Ну, хорошо. Я не знаю, где-то через часик, да, наверное, освободимся мы. Ну, как освободиться? Ага. Я понял. Хорошо, Ашот Тигранович, давайте. Ну, позвони мне. Ага, хорошо, я перезвоню вам сейчас. Итак, дорогие друзья, вы только что послушали первую запись Ашота Тиграновича со мной разговор, а сейчас вы услышите вторую запись, где Ашот Тигранович передает трубку какому-то Карену. Алло. Да. Ашот Тигранович, Да. это ваши знакомые, да? Да, мои знакомые. Ну, я так понял, они хотят о чем-то серьезном поговорить? Ну, хотят с тобой пообщаться. Ну, там что-то серьезное или о чем пообщаться-то? Я ж должен Ну, что-то знать. как тебе сказать о чем-то серьезно? Сейчас, секунду. Ага. Сейчас. Гаспарджан, меня Карен зовут. Как еще раз? Карен зовут. Карен, очень приятно. Уверен, что не записываешь, да? Не, все хорошо. Не взаимно. Нет. Братик, просто тут на двух словах хотим понять вот эту ситуацию, что с гаишниками было. Да, хотим со твоих уст, мы их поругаем, уже начали там, сегодня разговор был. С каких гаишников именно? Ну, на посту, как вот Ага. инцидент, что у тебя был, да? Вот сейчас наш хороший друг сидит, который там, вот, шеф английский, да, узнаете, гаишник, не берем коммент, короче, а или не отлатен, ничего. Каразгас. Да, я понял. Да, братья, навели статинг стереотипы, какого статинг спасибо. Ека патмуцуна дарили, банамята, для Тукубеянов патми, поймем, что за ситуация. Хорошо. Мы их в рот видим. Хорошо, Каренджан, хорошо. Я буквально минут через 30-40 я буду у вас. Как еще раз адрес как? Отель Крупская 8/1, это район аэропорта, улица Хорошо. Крупской 8/1, ресторан Киликия, братья. Хорошо, все. Давай, опять. Итак, дорогие друзья, вы только что услышали два разговора. Первый разговор это был входящий от Ашота Тиграновича, и второй разговор это был исходящий от меня Ашоту Тиграновичу. И после, значит, этого разговора я позвонил своим друзьям Александру Марухно и Сергею Симованьяну, вот, а также поддержке был Виталий Митрофанов, наш юрист. Я попросил их доставить меня туда на Крупской 8/1, чтобы мы провели разговор. И что, друзья, хочу отметить, что мои друзья очень хотели пройти со мной в данное заведение, но я уверил их, что все там хорошо и не нужно со мной туда заходить, так как гарантом нашей встречи являлся Ашот Тигранович. Так, и сейчас вы услышите тот самый, точнее те самые важные фрагменты разговора с некими людьми, которыми находились в этом здании с Ашотом Тиграновичем. Гаспар. Гаспар. Ашот Тигранович.
Олег Асканович, şey yaptı? И не понимаю, сразу говорю. Плохо понимаю армянский. Вопрос в чем состоит? Вопрос, мы честно пиарных, ладно, мы хотели тебе этот вопрос задать. Что случилось на посту? Да, что случилось на посту? С самого начала. С самого начала. Да, Да. Гаспар, да? Гаспар, очень приятно, на год. Как? Очень приятно. Гаспар, ты там в Ростове, да? Да. В Ростове, 92-го года, да? Да. Молодой парень, я в Ростове тоже жил, на ЦГБ жил. В Малосове жил, на Священникове. Молодые мой человек. У нас очень много людей, в Ростове очень много друзей. Совсем друзей. Адрес, я Наталья Сарамова, знаешь, да? Да. Мои друзья. Там в Ростове есть. Да, давайте. Кстати, мясное, рыбное, варите, покушаем. Что кушать? Я спасибо, только покушаю. Спасибо. Значит, сыр, а овощное? Мясное, рыбное, давайте, на горе что-то. Мы в этом городе живем. У нас здесь похоронены родные близкие. У кого-то отец, у кого-то дедушка, у кого-то бабушка. Есть у меня друг, который родился дочка родилась, первица, да? Прошло полгода, он дочку похоронил. То бишь мы здесь почти как коренные жители, можно сказать. В этом городе, называется, мы все достигали своим путем, своим трудом. Имя, авторитет. Если я сделал какую-то хорошую вещь, я делал не для себя. Я делал для себя, но получилось так, что наш народ поднимался, наша нация поднималась. Очень многих стало ассоциировать, когда говорят узбек, кому-то Демирги, потому что в КВН сказали Джамшут, где очень многие выбирают имя народа. Они пытаются опустить, хотя очень есть достойные и узбеки, и таджики. Мужчины с большой буквы, даже которым очень много армян дадут фору. И мы здесь живем, мой золотой. И тот человек, да, вот, я ошибок, да, говорит, случилось маленькое недоразумение. И знаешь, в каждой семье есть плохой человек. Может дед бывает, который очень много пиздит, и да, ты там такой образно говорит. Может зять придет в семью, говорит, да, дом будет. То бишь я не хочу, говорит, чтобы плохой человек бывает. Вот теперь случилась маленькая ситуация, где вы на встречу вышли негодяи, да? Как нам Машот рассказал, что случилась эта ситуация. И сейчас ты пошел, из-за того, что случилось с тобой, ты пошел против всех. Смотри, мой народ, я твою версию понимаю. Ну, из-за тебя страдаем мы. Наш армянский народ. Как? Объясняю тебе. Пришли в общину, в армянскую общину. Наши люди, армяне, работяги, работают, у которых временная регистрация приехала с Армении, здесь таксуют, чтобы двое-трое детей, беженцы с села убежали с Кушали. У него нет документа, чтобы иметь право работать. Иметь право просто проживать в гостевую сделать. А эти на такси. Ему говорят, армянин, не ходит, Гаспаров нас идет, тогда лови твой рот, ибо лечение, депортация какая-то, еще среди побег. Вот смотри, мой золотой. Из-за тебя страдает народ. У нас тебе есть предложение, очень хорошее. Ты живешь в Ростовской области. Период веселый, там все 22, женатый, родители есть, хороший парень. Все, что хочешь сделать, делай у себя. У нас мы сами разживемся. Мой золотой. Мы давай, если тебе принципиально нужно, давай в этих вот гаишников, в этих негодяев. У них тоже есть дети, у них тоже есть семья, мы их не уволить не можем, мы не чиновники, мы никто. Ну давай в устной форме поругаем. Давай мы сделаем, ты когда его сейчас смешно говоришь? Нет, мне просто, мне непонятно это. Тебе никто очень молод, мы тебе сейчас объясним. Да, я с уважением к вам отношусь. Взаимно, дорогой. Давай как-то мы попросим, выйдем на руководство, будем просить руководство, чтобы, обидело нашего армянина, давайте, вы своего обидите, естественно, чтобы не получилось то на весь народ. У нас есть тебе предложение, если ты переехал в этот город жить, мы можем тебе чем-то помочь. Жильем, у меня есть гостиница, могу помочь жильем, у наших друзей из кафе можем покушать, всегда у нас есть. Вот может, я уже пообщаюсь, может, другой столовок, сейчас закусочка покушаем. Приезжаешь в гости, давай девочку в гостиницу, знаем, что чуть деньгами хромаешь. Что-то как-то, мы армяне, пойди в общину армянскую, здесь постучись, скажи, ребята, я приехал сюда, мне тяжело. Тебе сделают, помогут. Там не могут, никто тебе не будет знать, 1100 уходи. Нет, тебе сказать, слушай, жить негде, позой до дома, армяне кому-то сказать так. У кого есть гостиница? Есть не люкс номер, но стандарт номер, сделает человек наш армянин. Чтобы сделать какое-то доброе дело. Если ты хочешь переехать в этот город, мы можем тебе чем-то помочь, сделать, потому что мы здесь живем годами. У нас тут все налажено. Полно ничего налажено. Что? Общаемся, дружим. Да, делаем нарушения. Да, нас тоже наказывают. Я согласен.
Мы не можем из-за одного. Хорошо, сейчас на целый батальон мы наградим. Уберут начальника, зама, третьего зама, друга. А тех, на их место кто сядет? Не ты, не я, не я. Сядет кто-то другой. И ты уверен, что кто-то другой будет правильным? Ты хочешь против государства, против Я не системы, уверен. хочешь пойти? Я не уверен. Может, За мной стоят люди просто. Да дай Бог здоровья, за тобой стоят. Дай Бог им здоровья, что говорит, что не стояли. Тебя никто не позвал, не говорит, пойдем будем один, или еще что-то. Никто тебе такие вещи не говорит. И ты говоришь, будь за тобой стоять, за тобой должен стоять как минимум твои родители первым долларом. Больше никому не верю в этой жизни. Мамикон, можно перебью вас? Извините, конечно. Мое почтение, с уважением отношусь к вашей речи. Я как младший, я с уважением отношусь ко всем, кто здесь находится. Я хочу вот выразить свою речь. Скажите мне, пожалуйста, вы говорите, что народ страдает. А этот народ не страдает от этого беспредела, грубо говоря, мусорского? Я, не пьющий человек, никогда, мне дико стало интересно, как могут лишить прав абсолютно не пьющего человека. Тот же самый таксист, который приехал сюда, и у него нету ничего абсолютно. И его останавливают, продышись, и у тебя выходит 0,383 промилле, он юридически не подкован, и они его просто на 30-ка штраф, семья в шоке, депортация, все. Я согласен. Тут палка в два конца. Тут хорошо, тут один-два пидораса. Пусть 5 будет, их там 700. Я знаю, весь батальон. Весь батальон, Мамикон, я извиняюсь еще раз. Не говори за весь батальон. Ты как ты можешь за весь батальон? Со всеми знаком? У нас и там армяне есть. Да, хорошие я не люди спорю. в этом же Ну, батальоне. абсолютно верно. Там люди из АТС, которые с Армении, Абсолютно верно. молоканы по воде, но Абсолютно верно. Да, я знаю половину из них, которые очень хорошие ребята, которые меня поддерживают. Ты большой молодец. Ты большой молодец, говорит, то, что ты поднял это все подноготню. Но понимаете, ситуация какая? Имеется большинство доказателей на данный момент, которые мне прислали люди. И у меня есть огромные доказательства против одного человека, который управляет ими всеми. И вы понимаете, Мамикон, извиняюсь, вы понимаете, что вот эти вот Кудняков, Паша и Игорь Гончарук, которые остановили меня, да, которые меня остановили, они всего лишь пешки. Они действуют по приказу. И они вот таких, как мы, ну, я понимаю, что у вас там связи есть, да, там все дела, но вы понимаете, что они лишить меня хотели прав. Если бы я был не юридически подкован, они бы меня на 30 тысяч обули, оставили бы меня без хлеба, я таксист. Они бы оставили меня без хлеба, все. 1,5 года чем бы я питался? Послушай, ты пришел сюда режим ставить? Почему режим? Ты что хочешь? Сказать хочу о том, что меня обидели сотрудники ДПС. 2 человека? Да, не только 2 человека, много кто обидел. Человек 20 считаешь, да? Обиженным считаешь? Почему нет? Мне неприятна ситуация просто. Вы просто обидели меня. Ну, с этого сказать. Там какие-то правила поставить, какой-то закон правильный поставить. Ты это не получится. Почему вы так думаете? Ты парень молодой, Мы ты тебе врагов просто себя наживешь, причем конкретно. Ничего страшного. Я готов. Знаешь, ты сейчас разговариваешь как это. Это я глухо псал на телефон. Это террорист. Да, Ты уже не, хорошо. Смотри, Арбальдян, ты с хорошим настроем пришел? Можно? Конечно, я с хорошим Можно? настроем. С хорошим настроем, и у нас хорошее настроение. Не собираемся друг другу после настроения. Смотри, брат мой, там еще раз давай попытаемся тебя объяснить. Я думаю, ты поймешь, ты умный пацан, да? Смотри, кто бы ни стоял за тобой, кому похуй, потом что? Нам выгребать все это говно. Мы объясняем тебе так, что после всего вот этого спектакля водевиля твоего будут проблемы для многих людей, о которых ты не сможешь заботиться, помочь людям, понимаешь? Ты принципиально ради своих принципов, ты пойдешь там против вот системы, там не знаю, что докажешь, не докажешь, но после твоих всех этих выходов, тут некоторым людям очень хуево, на которых тебе наплевать получается.
Ну, Ты, нет. ты понял ситуацию? Мне не наплевать на этих Ну, людей. не наплевать, а ты что сделаешь? Как ты решишь? Допустим, вот такая же аналогичная ситуация. Я Завтра же- меня поймали в Ростове, я тебе позвоню. Как ты решишь момент? Если вас в смысле поймали сотрудники ДПС, Да. я вам окажу юридическую услугу. Не можешь всем угодить? Если вот Ты можешь так поехать в оказывается, Москве, большой если город, вот как ты здесь большой, да? оказываешься. Там некоторые были, у нас наши города маленькие. Мы тут виднеемся, видишь? Москва большой город. Можешь проехать в Москве без перестановки сделать? Конечно, я 26-го еду в Москву. Ну давай езжай туда Вот тогда. там делать. Ты можешь до 26-го, ты можешь... Наш город и нас оставь в покое. Билет тебе купим, давай. Хотя бы фамилию не называй свою, Хорошо, чтобы ям не было. хорошо, я вас Где в понял. Москве? я Да. говорю. о чем говорю. Да, я И, понял. пожалуйста, Я извиняюсь. у нас ты Да. насколько собираешься задержаться? Что? Здесь ты насколько собираешься? Не знаю, посмотрим. Потому что Ну тебе, братский совет, просто оставь наш город в покое. Хорошо, Мы сами разберемся. я понял вас. Хорошо? Понял, Да. ты- По-братски. Слушай, я извиняюсь, пару слов скажу. Мы сюда тебя не позвали, чтобы с тобой ругаться. Да, Ну, я- Просто поговорить, Просто, понять да, друг друга. просто мы тебе хотим сказать, что из-за одной этой ситуации, да, я не хочу сказать, что они негодяи, да, они негодяи по-своему. Да, и твой поступок тоже негодяйский, его тоже нельзя оправдывать или еще что-то. Там очень много есть ребят, которые... Сейчас идет сокращение. Очень много есть ребят, которые реально нормальные, а как всегда бывает, хуево остается, нормально выкидывают. Потому что хуево подъезд не будет. Затем могут пострадать многие. Я что скажу, мы потом... Если когда выйдешь, Не, я не говорю. у меня водитель на улице, я сегодня дошел. А что, Джан, я рад с тобой знакомству. Рад, что все-таки мы друг друга поняли, услышали. Я благодарен, что ты у тебя теперь веришься. Мы где-то, может быть, тоже можем чуть-чуть быть неправы. То есть, хотя себе волос это признак старости, не признак мудрости. Не любые прожитые годы. Тебе виднее, мы с тобой договорились. Где-то, может быть, вы не правы нас, не обычно. Где-то гаишники не правы, их не обычно. Где-то вы не правы, мы вас не обычно. Я говорю, и дорогой мой, рады, что вы Взаимно. знакомы. Очень приятно, что вы такие ребята, юридически грамотные. Нашей фамилии. Это для нас видео. Ну, вот человек мне сказал, что я не называл свою фамилию. Я... Наш армянский народ, он очень сильно пострадал в свое время. Давай. Жалко, жалко. Понимаешь, в жизни нигде, не везде можно правду вот так качать. Правду качают другими способами. Я тебя понимаю, ты молодой, ты умный пацан, образованный, хочешь качать вот так. Но все равно против всей системы не пойдешь, брат. И поверь, что Я извиняюсь, конечно, но я сделаю вот такую речь. Ребята, как бы оно ни было, но качать за мусоров я никогда не буду. И я прислушался к вашему мнению. С вашего позволения я пойду домой. Да, я услышал вас, я с глубоким уважением к вашему мнению прислушался. Ты понимал. Ашот Тигранович это мой старший брат. Это мой старший брат, мой однофамилец. Я к нему с глубоким уважением. Это тот человек, который помог мне обосноваться в этом городе. пока. Помог. А тут такие люди тоже, никто за мусоров не качает. Я вас понял. Я вас понял. Что сегодня уже по масштабу гражданское общение, человек 70-80 собрать, да, был разговор, очень неприятный разговор. Это неприятный разговор. Скажи, пожалуйста, вот если тебе Ашот Тигранович, если ты будешь знать, что он, ты знаешь, что человек здесь живет, да? У него дети постарше, чем ты. У него дети Да, я знаю. Если Ашот Тигранович тебя попросит, наедине вот он будет говорить, ты послушаешь этого человека? А его просьбу? Да, я говорил уже, что я прислушаюсь к этому человеку, но прислушаюсь, не послушаю, а прислушаюсь. Я с глубоким уважением к нему отношусь, и я еще раз повторю, что я уже много раз повторял, что этот человек может оказать какое-то на меня влияние, но я... Вот это просьба. Да, Если ты будешь знать, если, скажи, человек тебя тепло примет, да. тепло примет, если ты будешь знать, что завтра этого человека ценно-армянский народ не будет признавать, если ты создашь ему помех, он тебе станет. Чем я могу создать ему помеху? То То есть, хорошо, города, ты это не понимаешь, Хорошо. понимаешь? я извиняюсь, хорошо, у нас присутствуют другие блогеры. То есть вы других блогеров тоже будете сюда звать? Наоборот, Общаться так с ними? понять будем. Как будете еще раз? Ты с армян?
Нет, нет, не из-за... Да, русские. Русские похуй, пускай что хотят Сугубо делать. их личная Лишь бы тема. наша Их не фамилия не обладает. выходила, братан. Это их земля, ты пойми. Не было. Ты не понимаешь, о чем разговор? Я тебе говорю диаспора, ты говоришь, что на мусоров качать. На того в рот ебал. Не был бы ты другой, кто бы мне такое сказал Хорошо. за моим столом, что Хорошо. за мусоров кто-то здесь скачать. Видишь, я получу зарплату. То есть, если я передам всю информацию русскому человеку, русский будет все делать, то вы будете не против. Все, мы тебе это объясняем. Аккуратно, что все будет. Лишь бы тебя не было видно, лишь бы твоя фамилия нигде не светилась. Да, то есть я отскакиваю в Ростов Да. и... Все, Да, а что-то вообще постарайтесь не афишировать этого А что-то человека. вообще не... Ты пойми, этот человек не твоего возраста, ты пойми, то, что ты хочешь, да, можно прислушиваться к его этому, но его не афишируйте вообще, ребята. Ему этому А этот человек 40 лет в этом городе живет. Он музыкант, уважаемый человек, понимаешь? Друзья Ну, мои, золотые руки. Сейчас вы вообще наоборот все это перевели, этого человека уже по-другому знают люди. друзья мои, я прислушался к вашему мнению, но я взрослый человек, и я боюсь в этом мире, на этой земле, для меня боязнь только перед Всевышним. Никто тебя не говорит, что там будет. Они, Хорошие слова, но тебе не говорим, что ты отмахнешь. ты боятся, да. Я вам скажу так, чтобы меня остановить, Я тебе еще раз повторю, я тебя перебью сейчас. Я тебе Говорить надо, повторю да? еще раз. Тут братья собрали, тут чужих нет. Чтоб ты понимал, Я вас понял. Потому что очень Да, много брат. к нам пришли. К нему... Наш армянский То бедный есть- народ. Извиняюсь. Бедный народ, который Извиняюсь. тяжело живет. То есть, получается, к вам бедный народ пришел и говорят, что Вообще. из-за Авакяна, Гаспара, у них проблемы. А то есть останавливают сотрудники полиции? Не то, что это. Послушай, братан, если тебе это нравится, вот это именно гаишник, я вам Рашату сказал, лично перед тобой он придет на извинение. Никто не будет, извини, просить. Нет. Как сейчас будет? Ну ты можешь заставить? Мы придем армянским народом, позовем гайчину, скажем, слушайте, почему вы нашего человека обидели? Вы понимаете, я не хочу, чтобы они служили дальше. Они не должны служить. Они не смогут. Кто не будет? Вот эти два инспектора, они не должны служить. Они подставляют, как и наших братьев, как и других народов. Они суют левый алкотестер, продышись, вот тебе промили, 30-ку положи, 1,5 года без штраф. Без прав. Вот я тебе вот сейчас одно скажу, чтобы ты понимал. Там пацаны уже знали, что ты едешь сюда именно за кем. Тебе уже направили. Понимаешь, они охотились на тебя именно. Потому что ты охотишься на них. Просто я тебе сейчас одно расскажу, чтобы ты понимал. Скажи спасибо, что ты за граммчик кинули машину. Не дай бог. Сказали, Если слышишь, тебе раз, это ничего. до свидания. Ты поверишь, что знаешь, да, как они Это это очень делают? круто. У них очень хорошо это получится. Нельзя такие вещи делать. Я понял вас. Пусть каждому Бог им судья, братуха. Если он негодяй, Как могут, пусть пусть живут. Бог его рассудит. Если он сделал гадость, Если ты веришь вот Всевышнему, как ты сказал, вот были хорошие, приятные слова. Если он какой-то неправильный поступок совершил, Бог ему судья. Анкай Джурбе, Мы не имеем права его судьбу решать. Или решать его судьбу, понимаешь? Хорошо. Меня интересует... Мы живем порядочно, мы стараемся жить, кусок хлеба принести своим семьям. Давайте, если мы по-мужски разговариваем... ты понимаешь, мы не от себя вот это все говорим. от кого? Что-то хуя от народа, понимаешь? От народа. От многих. Но я же вот задаю это мы вопрос, передаем. как этот народ выражает ко мне какую-то неприязнь? То есть они говорят непосредственно, что Авакян Гаспар нам доставляет неудобства? Конечно. Да. А я могу с этими людьми поговорить? Вот Вот сидят перед тобой. А что будет Ты мы? с сотнями будешь разговаривать. Почему Ты нет? же разговаривать. Да, я согласен, почему нет? А ты не согласен, ты это сейчас здесь говоришь И согласен. лимонад, дайте пару бутылок. Некоторые вообще Я- не подождут, не будет разговора. Хорошо, я готов. С уважением. Я готов. Да, подошли с А, уважением. слушать вам, разделите. Я Оставьте. готов, почему нет? Мой дорогой, 26. Гаспар, Дай Бог, чтобы еще На 20 лет моложе. Если меня. таких вообще... Гаспар, мой золотой. Я извиняюсь. Мы в этом городе живем. Мы поехали. Чем мы можем быть для тебя полезны? Здесь ночевать есть где? Да? Имеем гостиницу, можем помочь. Нет, спасибо На большое. карманные расходы деньги имеешь? Все хорошо. Не стесняйся. Не-не-не, мне Не, на самом ребята деле- помогут, спасибо. Давай я помогу. Не-не, спасибо большое. Нет, спасибо, Мой правда? золотой, смотри. В ресторане, если кушать надо, на российской есть, на 1 мая есть, на Здесь Голову. тоже наш. Здесь тоже есть.
Сейчас, 22. Эти что-то вы могли, может быть, для тебя полезны, мы на связи. Все, споров Ну, нету. послушай, чуть-чуть. Нет, спасибо большое. С Удобно. вашего позволения я пойду. Как тебе удобно? Все. Спасибо. Приятно было с вами Рады познакомиться. с тобой знакомству. Вам спасибо. Всего. Я тебя позвал, я не хотел, чтобы там 38 человек с тобой встретились. Здесь люди, которые есть, они мне, я их знаю с детского сада. Они выросли вместе там в Армении и здесь выросли. Они попросили, потому что есть огромное количество людей. Мне не хотелось, чтобы эти люди к тебе туда, в гостиницу пришли. Поэтому я попросил сюда приехать, потому что я здесь нахожусь. Правда, вы считаете это нормально? Это ненормально. То есть меня сейчас давят меня на то, чтобы я прекратил давить на ветра. Я не могу Мы тебе одним сказать. делом заняты. Я знаю. Что на вас так повлияло? Ничего не повлияло. То есть вы- Я тебя пригласил сюда для того, чтобы я тебе объяснил. Есть огромное количество людей, которые хотели тебе прийти в гостиницу, зная, где ты живешь. Я не хотел, чтобы они туда пришли. Я понял. Уважение к тебе, знаю, мне хватило это несколько дней, чтобы к тебе с большим уважением относиться. Мне не хотелось, чтобы эти люди пришли и было что-то другое там. Очень не хотелось. Поэтому Но вы понимаете, что они сейчас прямо угрожали расправой? вот те люди, да, вот они передали вот это слова. Те люди, которые хотели к тебе прийти, 30 человек. Вы понимаете, что это все галимая херня, поставленная ветром? Возможно, я с тобой согласен. Вы понимаете, что кому к черту я буду доставлять неудобства каким-то там гастарбайтерам, которые здесь нелегально живут, таксистам? Ну что ты говоришь, ну это абсурд. Смотри, мне не хотелось, чтобы какие-то проблемы у тебя Я были. вас услышал. Для чего я попросил, понял. Гаспар? Мое мнение, я чем занимался, тем и занимаюсь. Почему они вам ничего не говорят? И до тебя я тут уже, я с работы И вместо того, получается, вместо того, чтобы скажите, к Хорошо. тебе приехать, я... скажите, пожалуйста, вы бросите эту деятельность? Нет, конечно. А мне что делать? Мне сейчас, прямо сейчас собираться и уезжать? Нет, заниматься тем, что... Смотри, я тебя пригласил, чтобы те люди, которые сегодня собирались Я к тебе понял. в гостиницу приехать, очень не хотел. Я понял. Ну, слушай, что ты говоришь? Ну, Я не хотел, чтобы у тебя проблем было. Те ребята, которые здесь есть, они мои очень близкие люди. ну, близкие. Близкие так не поступают. Ну они Как тебе... можно за мусоров разговаривать? Вот это вы мне. Как может армянский народ разговаривать за мусоров? Это прикрывание всего лишь тем, что якобы за народ против. Я ему объяснил, говорю, да, говорю. Ему представили, дали подуть Леви алкотестер, пытались на него оформить запьянку. Да, я поехал по боку, да, поехал. И не отказываюсь, говорю. Что отказываться? Конечно, да, любой, кто бы не был, прибыл, я бы завтра за тебе приехал бы. Обязательно. Я не знаю, я в шоке. Честно, вот это вот мой адрес называть, моих родителей, семью мою. Вот это, понимаете, это прямое давление, прямая угроза. Гаспар, вот те 30, я говорю, которые хотят к тебе приехать, они им отправили те адреса. Сейчас. Узнали, где ты живешь, чего. Мне не хотелось, чтобы какие-то проблемы были. Я понял. Очень не хотелось. Поэтому я пригласил и сказал, ребята, к нему ходить не надо. Я хочу пообщаться, вот маленьким кругом, свои ребята, мы сядем. Есть что вам сказать, скажите. А те просто беспредельщики, я не хочу. Я сейчас скажу, блин, я, знаешь, вот между, как это говорят? Между двух людей. Да. И Честно, ребята, вот которые... я не в обиду вам, честно, ну ни в коем случае не обижайтесь только на меня, пожалуйста, но я не ожидал, ну, именно, что вот так будет. Я не ожидал именно, что вы меня сюда пригласите и что вы позволите со мной так разговаривать. Ну, я не знаю, честно, мне очень неприятно на данный момент. Я гость здесь, и я знаю, что происходит вообще на данный момент. Мне очень неприятно. Я скоро здесь тебе не приняли.
И Мне высказали угрожали. кто? Мне Нет, они угрожали. сказали мнение тех людей. Они их это мнение. Ну, будет война. Нет, Я не остановлюсь. я точно не останавливаю. Ну, Я что убить, делаю, то и убить, значит делаю. убить. Все, Да, пускай убивают. нет, Только ну. так они меня остановят. Ладно, что тебя? Давайте остынем, в общем. Давай, Я вас очень я- прошу, только, пожалуйста, звоните. Нет, какой? Пожалуйста. Я не буду, я Пожалуйста. сыну позвоню. Я Нет, ты жму знаешь, вам руку. ты Вы знаешь, что знаете, я... что я с глубоким уважением к вам отношусь. Вы мне как старший брат. Дай Бог, чтобы таких людей, как вы, был полный мир. Я очень Вы хочу, очень чтобы добрый человек. никто тебе не приходил за сыном. Я вас понял, я прямо сейчас еду. Я не знаю, Нет. Я прямо сейчас еду. Не знаю, откуда они узнали твой адрес. Не знаю. Я понял. Я понял. И с большим уважением, я еще раз говорю, к вам отношусь. Вы тот человек, который меня здесь обосновал. Маленько. Я даже не знаю, что сказать. Я с вами. Правда. С большим уважением. Я побежал, меня... Да. Ты на машине? Нет, меня парни ждут. Так, ну что, друзья, вот вы услышали все своими ушами. Я надеюсь, что большинство из вас сделали выводы из этой аудиозаписи. Да, я не спорю, она немного плохого качества, вот, но я большинство, да не большинство, а весь разговор я записал, как и с Ашотом Тиграновичем, так и с теми людьми, которые ждали меня в этом ресторане. И вот, я вышел, значит, с ресторана. Мы договорились с Ашотом Тиграновичем, и я выдвинулся в сторону ребят, где они стояли, и я увидел, что 4 полных автомобиля стояли на поддержке, за что огромное спасибо ребятам. Мы со всеми познакомились, пообщались, вот, и все люди, кто находились там, они просто посмеялись с этой ситуации, потому что ситуация действительно абсурдная. На меня происходило вот такое вот давление, пытались как-то пресечь, и у меня, значит, есть некоторые вот такие вот вопросы. И вот, друзья, задаюсь я сам для себя вот таким вот вопросом, а именно первым вопросом: а что и как должен был себя вести в этой ситуации Ашот Тигранович? Мне стало очень интересно, когда люди эти, а именно, как Ашот Тигранович представил их, это его близкие, его друзья с детства, с самого садика. Почему Ашот Тигранович допустил те самые фразы, чтобы я нигде не употреблял свою фамилию, чтобы я уехал с Краснодара, что меня 30 человек, Ашот Тигранович сказал, что эти 30 человек были подосланы этими людьми, которые сидели в этом же ресторане. И эти 30 человек были готовы меня растерзать. И вот второй вопрос. Как вы считаете, во всей этой обстановке я один нахожусь? Да, я знал, что на улице меня ребята ждут, меня поддерживают. Но во всей этой обстановке, а почему я должен был вести себя как-то иначе, как-то скованно, когда взрослые мужики мне говорят, что его надо валить? И вот, наконец-таки, третий вопрос, и я его хотел бы адресовать не только Ашоту Тиграновичу, но и всем подписчикам. Расскажите мне, друзья, почему происходит именно следующее, что ко мне есть претензии по моей деятельности, а к Ашоту Тиграновичу нету претензий, хотя мы являемся теми людьми, которые занимаются одной и той же темой, одной и той же целью озадачены навести порядок, но ко мне есть претензии, а к Ашоту Тиграновичу нету претензий, и мы носим одну фамилию — Авакян.